Американо, пожалуйста. 1/3 воды и побольше корицы. Все, как ты любил. А еще ты любил молчать по утрам. Я, кстати, тоже. Сидела тогда в твоей белой футболке на кухне, закинув ноги на стул, а ты готовил нам завтрак, время от времени выдыхая горький дым. Знаешь, недавно я шла домой и на пасмурном небе увидела звезды. Вспомнила, как ты учил меня их видеть. Теперь я вижу их даже после дождя, даже без тебя. Дождь давно смыл наши рисунки мелом на асфальте той весной, но время еще не стерло воспоминания о тебе. Я всегда не только писала, но и говорила о тебе с большой буквы, а ты обо мне. Всегда молча. Я так хотела стать для тебя особенной, не очередной. Ты так хотел изменить весь мир, а в итоге не смог изменить даже самого себя. Я много писала о тебе, но в нашей с тобой истории закончились страницы. Это эпилог.